get that bitch wet. We've been going hard for too long. Can't get enough of this you on. Всем доброго времени суток. Вы на канале Моисея Бутакова 38. Вот, сегодня вот уже решил поменять масло в двигатель. Видите, вот бежит 13-литровое это ведро. Вот. Взял, вот сливаю. Как бы 13-литровый, значит, еще по меркам было залито. Вот примерно 10-11 литров тут вот было. Видите, какой черный, это пипец. Уже походу второй год мы не меняем. Вот и решил поменять. Зимой, понимаю, надо, летом было. Ну как бы, никогда не поздно, как бы тут в гараже это хорошо, что. Вот и сейчас вот даже возьму. Видите, какое масло. Видите, какое черное. Вот такое какое-то черное, пипец. Вот центрофугу. Снимать в бензинчике, буду мыть. Ну как все по ролику Юрий 24. Грамотно все сделаю, как бы буду сюда масло заливать. Так как-то. У меня-то погрузчик, не знаю, мне удобно, неудобно, конечно, будет. Но у него-то там нету погрузчика, у него вообще там прям шикарно все. Можно заливать, как бы масло вообще хорошо, по мне вот как. Ну ничего, пристроишь как-нибудь тут, как бы залью, ничего страшного. Ну так как-то. Ссылку на Юрия 24, как он менял в двигателях своих, это, на 40-ках масла в двигателе тоже скину. Под роликом будет, как бы, чтобы, как бы люди знали, как все грамотно сделать. Но я тоже грамотно буду делать, как по ролику. Я перейду к центрофуге, сейчас вот буду мыть центрофугу в бензине. И потом дальше пойдем поэтапно. И, кстати, кто заметил, я защиту кардана, вот видите, снял, все, нет у меня ее, снял. Вот так как-то, вот видите, нет, еще снял, потому что зимой она не нужна, во-первых. Во-вторых, у меня там немножко неудобно сливать. Было бы вот сейчас, видите, а так взял, как бы сливаю все хорошенько, идет все хорошо, точнее, вот. Вон она, делал как мог, как-то, видите. Теперь летом я только буду подцеплять, устанавливать, так как-то. Вот 13-литровое это ведро. Ну, значит, все примерно по уровню было залито, это хорошо. Ну да, у меня уровень, это все по уровню было залито, я этот щуп смотрел, все хорошо, по верхнюю метку, так как-то. Вот, дорогие друзья, еще вот, как бы хочу показать, что, но я ее не вымыл еще. Но я ее вымыл, видите, какое масло черное, это пипец. Видите? Прям пипец, ну ничего. Вот все в масле буду мыть. Вот, знаете, как я сливал, как бы пробку выворачивал, взял просто, ну, как бы ключом на 36, но, а потом взял целлофановый пакетик, да, на руку его это натянул, как говорится, и все. Это вывернул эту пробку и даже руки не заморал. Вот так вот приспособился хорошо. Всем рекомендую, как бы, такой лайфхак, лайфхак, или как ли его, извиняюсь, если неправильно сказал. Вот так как-то вот. Взял ее, приморал тут, а руки зато целые, чистенькие. Так как-то. Вот масло дизельное я заливаю в двигатель. И в этот, как его, в гидробак тоже дизельное. Вот. Получается, вот литров 10 купил. Ну, примерно там еще долью. У меня есть там еще 5-литровая это канистры. Там я долью. Если что. Вот видите, на 20-литровая это канистра. А вот 10 заправил. Разливное она у нас еще. Видите, все хорошо. Снял я еще, видите. Так как тут, видите, снял, буду сейчас эти жиклеры, вот тут эти, видите, буду их промывать, так как-то. Будем промывать сейчас центрофугу в бензине. Этот бензин уже весь черный, можно промывать. Сейчас снова залью бензин. Да, и потихоньку буду лить с 5-литровой. Вот тут вот погрузчик мне это не позволяет такую операцию производить вот так вот. Вот так как-то, видите. Сейчас, наверное, я телефоном
Телефон возьму. Телефоном буду это светить. А то это получается нету на камере подсветки. Вот видите? Вот так вот стало намного. Вот видите? Так как-то вот. Вот получается. Я тут что? Вот отворачивал. Маслозаборник тоже этот, который... Это тоже эту крышку еще это промывал. Маслозаборник этот. Как бы это, ну... Крышку снимал, еще промывал. Вот видите. Сама эта крышка. Ой, извиняюсь. Болт или как его. Пробка ли вообще ее называть еще. Но сначала залью масло. Потом буду центрофугу мыть, ставить. Буду показывать, что. Вот, дорогие друзья, я промыл всю центрифугу. Вот этот элемент тоже еще промыл. Центрифугу тут еще промыл, видите. Здесь вот еще промыл. Тут слой этой, как ее, мазуты, или как не мазуты, а как ее называют. Ну, как бы грязи тут, ну, слой, конечно, был миллиметр, может быть. Может, чуть меньше. Может и больше. Вот так, видите. Все вымыл, вот. Ну, масло, все это залил в этот, как его, туда вот двигатель, все хорошо, видите, залил, все нормально. Заливал, брод 5 литров взял, там, это из 10-литровой этой, ну, из этой канистры большой в ту маленькую перелил и заливал потихоньку, все по уровню, все хорошо, все элементы промыл. Видите, какой бензин стал весь черный. Так как-то. Ну, я все промыл, как бы. Сейчас, значит, я буду ставить. Масло я уже залил. И все, как бы. Вот масло. Тут литров точно 10-11 есть. Ну, как бы его можно этого применять. Там, например, столбы там. Например, как бы мазать что-то. Не столбы. Ну, да, столбы вот низ. Чтобы не гнили. И когда вот дом ты строишь, нижний брус как бы можно мазать. Так вот, отработка этой. Ну, как бы можно и, как бы, думаю, в гидравлику как бы заливать, как бы. Главное, чтобы оно не чистое было, а главное, чтобы оно было как отстойное, хорошее вот такое. Так как-то, дорогие друзья. Продолжаю дальше заниматься делами. Ну все, дорогие друзья, помыл центрофугу. Там маленький слой, как бы, был этой грязи, но я говорил, все поставил, все хорошо, масло залил, все по уровню, все хорошо. Сейчас даже покажу. Можно даже было, наверное, еще подлечь, видите. Вон, до второй метки верхней все как есть, видите, бежит даже все капает, вот. Все как надо. Так как-то. Всем еще раз привет, дорогие друзья. Вот, показываю запуск трактора после того, как я заменил масло в двигателе. Вот, еще хочу затронуть тему. Вот, вертушка вот у меня, короче, вот наворот идет снизу, он сверху. Ой, видите. Вот таких вертушек и все. Вот. Ворот тут открыл, чтоб весь дым ушел. Тут вздохнуть нафиг. Там в гараже. Трубу надо тоже какую-то выводить. Шланг хотя бы толстый, только на чтобы он входил в глушитель. Так проводить хорошо бы. Как у Олег. Как Олег Кузнецов проводил видео. Ролик его. Ну что, сейчас покажу вам запуск моего Т-40 АМ. Все по уровню залито. Масло 11 литров, я рассказывал. Так, сколь? Минус 6 градусов. Я его уже запускал. Немножко это повыпендривался, конечно, он. Ну, запустился. Ну, давайте так сразу. Хреново видно. Ну вот тройка, видите? Сразу дает. Почти ровно тройка сдает.
Зарядку дает аккумулятор, генератор, это хорошо. Вот дымок есть на холодную, синенький, видите? Вот стучок есть пока что. Ну, трактор работает ровно. Вот тут только эти пальцы отходят. Зря как бы я обзор как бы это засниму погрузчика моего. Как бы это, вот у меня тут вот не нравится, что у этого ПКУ-08 у него пальцы не фиксируются эти. Как бы тут вот эти ходят и шум создают. Это плохо. Не фиксируются, ну мажутся. Фаворит 1000, вот я смотрел этого одного человека, как бы у него тоже Т-40, только у него Т-40 с передком, тоже Т-40 АМ. Фаворит у него 1000 стоит на тракторе. Всех с наступающим Новым годом. Всем желаю добра, удачи во всем, успехов, благополучия в семье. Чтобы у вас ни техника не ломалась, вас не подводила. И жизнь была долгая и счастливая. Всем пока. Еще увидимся, дорогие друзья. But I bet I get that bitch wet.